Наверх. 9. Налево. Машуля, налево, поворотик, налево. Что тебе купили? Что тебе купили такое? Что это? Это раскраска. Будем красить. Наши места там. Вон где стеночка. Пойдем? Кого ловить, сынок? С гитарой. С гитарой. Это дядя? Это дядя. Музыкант, наверное. У него гитара. Не надо. Эта гитара не настоящая. Садись. Садись. Синую. Чего? Синую куртку. Ну, мы еще не уходим? Синую. Я слышу тебя, мы еще не уходим, мы чуть попозже. Синую. А ты что покушала? Что ты покушала? Яичко. Яичко из чего? Шоколад. А что ты пила? Сок. Из? Пачки. А мы куда приехали? Домашний. На машине. Федя убегает, давай догонять Федю. А вот в театр? А что мы с тобой смотрим? И спектакль. Про кого? И спектакль. Спектакль. А кто там в спектакле? Там кто? Дядя. Дядя, а еще кто? Там 3? 3? Медведя. А еще рыжие. Рыжие Мечки. белочки. А еще там снежинки танцевали?